Кто осознает себя носителем чистой крови и с пониманием использует это для достижения политического руководства нации, никогда не откажется от этого права. Мы мечтаем о том, чтобы это государство, этот рейх, простоял тысячу лет. Мы счастливы от осознания того, что будущее всецело принадлежит нам. Наша доблестная и непобедимая армия, навечно преданная народу, гордо несущая наши знамена. Лише одна країна на землі.